Выживали мои родители, выживали мои деды, выживал я, выживать будут мои дети, если мы что-то не изменим. Выбора нет никакого. И когда мне говорят о том, что они а боишься ли ты, могут там какие-то вот притеснения, чего бояться. И сколько можно бояться? Может уже пора выдавить из себя раба и сказать власть имущим, что все-таки мы народ и мы сила. Ребята, сегодня на нас смотрит по большому счету вся Украина, потому что Донецк это вечный рассадник беспредела и коррупция коррупция я говорил вчера о том что мы родили Януковича мы должны противостоять ему и на нас смотрит вся Украина мы будем общаться просто кто что хочет сказать чем поделиться пожалуйста подходите микрофон для всех